У вас другим питанням стоїть питання, платите ви за житло чи ні. Перша пропозиція поступила платити. Платити все як було, платіть, може, вам підремонтують. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Можно по поводу оплатить кто или не оплатить? А вот вы за сейчас, за заплат... не в том, что вы каждый сейчас... сам за себя сидите, да? Ну, да? Вот, как вы не платите, вот я, например, не плачу, я за отопление не плачу, за горячую воду не плачу, потому что мне ее нет. А мне счета приходят, вот такие уже пришли. Я говорю, дайте мне горячую воду, я за нее заплачу. Вот отопление не плачу, потому что а почему потому это? Потому сможет? что в одной потому -20, а нет у, меня, меня нормальная типа, <связывается> температура. Я не понимаю, почему <связывается> такой тариф, когда у меня стоит <послужение> счетчик. вот. Хочется, вот. Хочет. То есть я это себе могу Вот, сможете позволить Потому что если на меня подадут вы суд, я Хорошо, подожди, тогда уже все весь дом не Мы одни не заплатим, остальные все заплатим. Ну так о чем идет речь? Мы же слушаете. Идея том, что если Сой, что, у знаю, вас плохо раздает. А Веча если вы как, да, приедете, на как, на в, миссия, как общество готова, вас чтобы задавить вас не, не возможно. примеру, приведу пример. У нас Киевэнерго подписывает договора на Казани УФУ. Значит, у нас дом 61, у меня в правой сутропности написано номер 61. У них написано 61А. Мы приходим и говорим, переделать с в правосудку. Я сказал, ребята, на вас. И всем же там сказал, мы уходим, и не приходим. Они уже вокруг нас бегают, подпишите договор. Пусть будет А, без А, ну лишь бы подписали бы. А я говорю, а мы не будем подписывать. Зачем нам нужно? То есть коллектив. А Значит, сейчас возник вопрос. Присутствие здесь человек далеко не 50%, и это не домовой комитет. Значит, несмотря на это, количеством сегодняшнего присутствующих, которые вы подписываете, что вы были на собрании, что вы вынесли я пропозицию, которую надо будет потом поддержать остальными? Да. Я уверена в том, что если вы напишете объявление точно так же, что с такого-то по такой-то будет проходить подписи, было принято решение такое-то, будет собираться подписи. Поддержите, не поддержите. Соберете общий состав и вынесете решение: что подписанных против оплаты было столько-то. Большинством голосов принято решение не платить. Пишите объявление, мы не проплачиваем, ставите до видома свои э, вот эти обслуживающие компании. Как только вы приходите, мы проплачиваем. Но э, надо обязательно предупредить всех остальных, чтобы деньги имели, вдруг они действительно что-то сделали, ну, ну какой-то понимаете. То есть не тратить, не тратить но не вкладывать в, в эту структуру, которая вас не обслуживает. Это правильно. Значит, просто, ну если мы еще с таким состоянием будем смиряться, если вы поднимете, то тогда вообще о чем идет речь и зачем это все начинать? Просто живите в этих, в этих всем и все. Значит, введите, пожалуйста, собрание. Тут абсолютно э, люди с высшим образованием и с не с одним. Э, берите бразды управления и э, диктуйте э, свои права этим негодяям. Это же негодяи, которые не выполняют обязанности. Вот, поэтому это самое. Пожалуйста, девочки, как вы голосуете, поднимайте вопрос. Берись мы так будем... да, Наташа, давай. Значит, смотрите Мы сейчас будем голосовать Либо мы сейчас двигаемся вперед Или мы закрываем эту тему и расходимся А чёр, Нет, почему... Почему... Куда вы держите, Смотрите Два часа Все мы стоим комитет. здесь Люди приехали специально из да, другого да, района знаю, И нас консультируют о том Для того, чтобы нам собрать Один комитет, всего лишь шесть человек С дома Для того, чтобы не платить сумасшедшие Вот эти вот цены коммунальные. А комитет? А Нет. Люди, согласны ли вы принимать участие активное в да. движении нашего дома? Они, они согласны. Вопрос согласны. Вопрос о деньгах. Дальше комитет. комитет дальше идет, контролирует все инстанции. Вот ремонт. эту яму, счетчики в подвале, ремонт да. дома. Да, да. Крыша. да. Все. Это кооператив.